Правила игры. Атрибутами этой игры являются разграфленная доска, две больших фигуры – это быки, и 24 маленьких фигур – это мальчики. Для фигур быков и мальчиков обычно использовали речные камешки. Играют двое. Один играет двумя быками, расставив их на двух больших кружочках центральной оси поля. Другой играет 24 мальчиками. 8 из них расставляет на маленьких кружочках в пересечениях внутреннего прямоугольника, а оставшиеся держит в руке. Кто будет играть быками, а кто мальчиками, выясняется методом угадывания спрятанного в руке камешка. Первый ход делает играющий быками. Срубив противостоящего мальчика, один из быков переходит в центр. Второй игрок расставляет фигуры так, чтобы не дать срубить мальчиков. Загораживает путь быкам или просто старается улучшить свое положение. И так далее. Суть игры заключается в том, что играющий мальчиками, выставляя на поле фигурки из руки, преграждает путь быков и старается загнать их в тупик. А тот, кто играет быками, не упуская момента, должен срубать мальчиков, перепрыгивая через них, как рубят при игре в шашки, или ходить как пешки в шахматах. За один ход съедать можно только одну фигуру. Быков загонять в тупик можно в любом месте, но на двух сторонах поля есть места. Четырехугольная – это труднодоступная засада, и треугольная – свободная засада. Выигрыш в засадах считается блестящим. Можно утверждать, что данная игра была придумана нашими предками, древними людьми. Действительный смысл игры отображает загон целой общины первобытных безоружных людей большого зверя в ловушку. Благодаря таким играм, наскальным рисункам, до нас и дошли исторические материалы об образе жизни наших предков. В игру играют 3 раза. После первой игры игроки меняются фигурами. Если один из игроков побеждает 2 раза подряд, он считается победителем. Если же ничья, то играют в 3-й раз, опять угадывая спрятанный в руке камешек. В данной ситуации игра закончилась победой мальчиков. Один из быков загнан в четырехугольную засаду, второй в один из углов поля. Сделав один неверный ход, можно выпустить быка из загона и потерять много мальчиков. Бык начинает штурмовать. Поэтому ходы надо стараться продумывать на несколько шагов вперед. Если количество съеденных быком мальчиков достигает 16 и более, игра заканчивается победой быков.